Так, друзья, а это центральная улица у нас идет Шевченко, да? Конечно, идет реставрация тоже дорожки. Вы, кто на автотранспорте ездит, знает, что тут постоянно яма. И если на обгон идти, можно уехать в яму и врезаться в дерево или еще что-то. Обгон был тут не целеобразный. Так вот, друзья, исправляется потихоньку дорожка, потихоньку делаются. Возле второй школы это исправили. Сейчас вот возле Синяковского напротив Кавказа исправляют. Тут делают бордюры, меняют. Вот так вот, друзья. Все, всем спасибо. Всем хорошего дня, всем удачи, берегите себя.